У нас сегодня наконец-то свершилось то, что, наверное, ждали многие, скажем так, наши гости, наши друзья, ну, те люди, кто приходит э, в рестораны сети наша карта и, и посещает пляж Альмека. Сегодня финал конкурса Мисс Пляжный волейбол 2012. Я был э, в детстве капризным ребенком, не даже не капризным, я был шаловливым и непослушным долгое время. Вот, но у меня был э, главный человек, который держал меня в своих руках, это моя мама. То есть если что-то происходило не так, она сразу брала ремень. Папа меня всегда баловал, а мама нет. Вот мама всегда была со мной жесткой. Я помню, когда я приходил домой после уроков и делал домашнее задание. Если я делал ошибку, мама стояла надо мной. Если я делал ошибку, ну я сейчас так не смогу изобразить. В общем, были такие своего рода подзатыльники. Но когда она очень сильно злилась, она брала мою голову и ударяла ее об стол. Действительно была послушным ребенком, но не в том плане, что я ничего не делала. Просто мне я ну Всегда находила себе какое-то занятие, была очень творческим ребенком. Поэтому со мной не было особых проблем. То есть там спички не полились, ноги, руки не ломались. Я был э, совсем в детстве, когда я еще был э, там только научился ходить, я был страшный хулиган. Говорил все, что думаю, делал все, что хочу. А потом в какой-то момент я перерос, наверное, скорее всего. И я был очень послушным, я учился хорошо в школе, я занимался бальными танцами народными, я ходил на репетиции, я не гулял во дворе. Я четко знал, сколько в нашей семье есть бюджет, какие деньги можно тратить, какие нельзя. Я был правильным ребенком. Я не говорю, что я был непослушным, но и не был мальчиком. Это я вам точно говорю. Я и дрался, и ссадины, и синяки, и, и замечания в дневнике, двойки. И все это было. Я всегда был с баламошным, всегда был непослушным. Но мама меня так лет до 14 держала в УЗИ, а потом уже сложно было. Я не то, что проказничал. Мой дед занимался рыбной ловлей. И в частном доме он перекрывал сеткой для рыбы. Перекрывал выход из дома. И я постоянно попадал в эту сетку. выставки, музеи. Ну, я не приверженец этого. Для меня это все как-то нудно. Мне это интересно. К сожалению, крайне редко. Очень редко, потому что мне не хватает на это времени. Просто по одной простой причине. То есть, в основном я их посещаю за границей. Не могу себя отнести к таким, знаете, к, там, интеллигентным сообществам, которые переходят из театра в театр. Мне очень не понравился, хотя я танцор, Лебединое озеро. У нас было где-то года три назад я ходил я еле высидел два акта. То есть, ну не знаю. Я первый сидел еще смотрел, второй для приличия, а когда узнал, что еще есть третья часть, я встал и ушел. Ну, неинтересно мне было. Скучно. Когда в Европе нахожусь постоянно, ну, Лувр, Эрмитаж в Питере, то есть в каких городах бывают, самые известные места, я всегда обязательно посещаю. В Киеве, если проходят какие-то... Неординарные э, выставки, я стараюсь их посещать. Ну, там, в мастерском арсенале, например, то есть или там э, в арт-центре Пинчука. С музеями и выставками сложнее, скажу честно, потому что для этого нужно больше времени, а времени у меня маловато. Девятый вал? Не помню. Девятый вал. Девятый вал? Нет, к сожалению. М -м -м. Нет. Кто? О -о -о, девятый вал. М -м -м. Не знаю, Васовский, наверное. Все, будут теперь знать. Васовский. Но видите, еще учиться и учиться надо. Девятый вал написал или нарисовал? Я знаю только Айвазовского. Девятый вал. Девятый вал написал Айвазовский. девочка. Одна девочка, которой нужна серьезная операция. Я очень хочу ей помочь. Ради красоты, ради того, чтобы наши мечты сбывались, я хочу ей подарить маленькую мечту. Так что, викулечка это для тебя. Я совсем не ожидала, мне очень хотелось. Но когда уже пришел момент первое место, я так успокоилась, думаю, пусть... Та, которая будет, я совсем не ожидала. Честно, мне кажется, что я еще пока сплю, поэтому щепните меня, пожалуйста. Я счастлива.